Здравствуйте, друзья! Вот и определились призеры на чемпионате мира по фигурному катанию 2022 у женщин. Думаю, никто не ожидал, что турнир в отсутствии сильнейших фигуристок мира россиянок сможет чем-то удивить в плане мастерства. Но самым главным для чиновников ИСУ было хотя бы не провалить мировое первенство, показать, что и без России фигурное катание может худо-бедно существовать. И забегая вперед, скажу, что это совсем не получилось. Невероятно высокие оценки судей только усилили ощущение происходящего на льду фарса, когда за абсолютно посредственные прокаты с кучей ошибок спортсменки получали гигантские суммы баллов. Перед финальной разминкой ни одна фигуристка не набрала даже 200 баллов. Россиянка Анастасия Губанова, выступавшая на чемпионате мира за сборную Грузии, показав чистейший прокат, набрала лишь 196 баллов по итогам двух программ. И вот на лед вышла Алиса Лью, и мы наконец увидели первый тройной аксель на чемпионате мира. Однако американка вполне традиционно для себя его очень сильно не докрутила, и как несколько других прыжков. Далеко не самая сложная программа даже на фоне нынешнего чемпионата мира. 139,28 балла за короткую программу и 211,19 балла в сумме. Кореянка Йонг Ю – комедия от судей. Тройной аксель очень сильно недокручен, тройной тулуп был недокручен, бабочка на Ридбергере, падение на тройном флиппе. Судьи поставили 132,83 балла за произвольную программу и 204,91 балла в сумме. Без двух прыжков и с кучей ошибок такая сумма баллов. Американка Марая Белл начала свою программу неплохо, хоть и не с самыми сложными элементами. Однако уже в середине проката стало заметно невооруженным глазом, что фигуристка просто-напросто выдохлась. Спортсменка с трудом перемещалась по льду, а на каждом прыжке у нее возникали проблемы. Ни одного каскада 3-3, ошибки на приземлениях и очень слабый контент. 136,11 балла за произвольную программу и в сумме 208,66 балла. Бельгийка Луна Хендрикс на фоне других фигуристок выглядела неплохо. Конечно, ни о каких элементах ультраси и речи не шло, но ошибок было не так много, как у других спортсменок. Всего лишь пара недокрученных прыжков в каскадах, 142,70 балла и 218,70 балла в сумме. Бельгийка просто не верила своим глазам, когда слушала свои оценки в зоне Kiss and Cry. Каори Сакамото вышла и забрала свое золото. Японка не безошибочна, но в отсутствие других российских спортсменок на голову выше других фигуристок. 155,77 балла и 236,9 балла в сумме. То, что творили судьи на чемпионате мира, не описать словами. Как чистую Губанову обходит фигуристка с бабочкой, падением и кучей ошибок. Отдельно отмечу, что комнату с лидерами не показывали в трансляции ровно до того момента, как Анастасия выпала из призовой тройки. То, что этот чемпионат мира липовый, думаю, понятно всем. Сильнейших фигуристок мира не допустили до турнира. Каори Сакамото хорошая спортсменка, но назвать ее чемпионкой мира, когда у мирового фигурного катания есть Анна Щербакова, Камилла Валиева, Александра Трусова и Елизавета Туктамышева, просто язык не поворачивается. Но главным позорным моментом мирового первенства стало даже не это, а то, как судьи пытались вытащить общий уровень фигуристок путем завышения оценок. Такие баллы не встретишь ни на одном национальном первенстве, даже на американском, а здесь как-никак чемпионат мира. Сказать, что смотреть чемпионат мира было скучно, значит ничего не сказать. Не было ни борьбы, ни эмоций, ни высокого класса выступлений. Чего стоит бронза Алисы Лью, которая не исполнила ни одного каскада 3-3 и совершила несколько ошибок.